Но о том, как уважали любой выбор украинцев, потом свидетельствует попытка подавления Майдана и война, и аннексия. Но очень важно послушать, как все это менялось. Вот Путин здесь говорит понятно что. А теперь давайте послушаем, как в 2013 же году, но уже в конце этого года, ближе к концу, в Харькове, на конференции этой вот партии «Украинский выбор», хотя как-то напрашивается другое слово, место украинское движение, там, или как-то оно называется, понятно куда. Почетным гостем был уже не Путин, а советник Путина Сергей Глазьев, персонаж, если кто не знает, мы чуть позже расскажем. Давайте посмотрим, что там говорилось. Я считаю, что экономические и юридические последствия подписания соглашения являются крайне радикально негативными для украинской экономики, для нашего общества, государства и граждан в целом. И это событие не должно состояться. Это главная задача людей, которые это понимают, которые это осознают и которые еще что-то могут сделать для того, чтобы это не состоялось. Спасибо. Слово для выступления предоставляется Глазьеву Сергею Юрьевичу, советнику президента Российской Федерации, академику Академии наук Российской Федерации. Пожалуйста, Сергей Юрьевич. Спасибо большое, Виктор Владимирович. Дорогие друзья, я очень рад возможности выступить здесь, в Харькове, который по праву считается индустриальной столицей Украины, является исторически мощнейшим научно-промышленным центром и Советского Союза, и Российской империи. И сейчас нас с Харьковом объединяет тысячи операционных связей, поэтому именно здесь, как мне кажется, живут люди, которые острее других чувствуют угрозы, которые нависли сегодня над нашим сотрудничеством вследствие подписания соглашения об ассоциации Украины с Евросоюзом, где Украина, как Виктор Владимирович убедительно показал, фактически сама себя лишает суверенитета и на неравноправных условиях, на дискриминационных условиях уходит под юрисдикцию Евросоюза, не имея возможности никак влиять на нормативное регулирование, которое обязуется выполнять. Ну, в принципе, мы знаем уже сейчас, как Путин давил на Януковича. Мне рассказывали в Вильнюсе, как Янукович белый стоял, когда должен был подписывать Евроассоциацию, да, и как ему звонили из Москвы, и, в общем, понятно, кто звонил. А это такие вот буквально на флажке перед началом Майдана, уже перед разгоном студентов, значит, товарищ открыто уже передавал месседж Москвы, да, и вот всех этих людей уже, ну, многих людей уже в Украину не пускают, а наш друг, товарищ Путина, кум, полный. Айдар, мы и предоставили эти видео специально для того, чтобы посмотреть, что Медведчук вместе с Глазьевым фактически занимаются государственным переворотом в сторону Российской Федерации, в сторону, из-за чего и случился Майдан, это подписание таможенного союза вместо европейской интеграции, ассоциации с европейской интеграцией. Мы видим, что они в плотной связке находятся с друг другом, то есть вместе находятся здесь. Это не единственный момент, мы не стали уже давать видео, потому что мало как бы времени, но 25 апреля 2013 года был грандиозный скандальный эфир у Савика Шустера, где присутствовали тот же Медведчук, там якобы было две стороны, которые за таможенный союз и за евроинтеграцию. На самом деле был такой эфир очень, скажем, однобоко выражены, потому что те спикеры, которые были со стороны Медведчука, достаточно были серьезно, могли задавить сторону, которая была за евроинтеграцию. Так вот, на этом же эфире был вместе Виктор Медведчук, который выступал и говорил точно так же про экономику, тот же Сергей Глазьев, который давал месседжи за таможенный союз и про экономику. Там же на этом эфире находился собачка Виктора Медведчука, о котором мы уже говорили, Михаил Погребинский, который защищал Виктора Медведчука от нападок Шеремета или Карасева, находящиеся по сторону европейской интеграции. А Карасев тогда был по сторону европейской интеграции? Так вот в том-то и дело, что давайте теперь посмотрим, Карасев уже сегодня дает какие месседжи тоже. То есть эфир был своего рода, скажем, такой очень
узконаправлены, скажем, спровоцированы в одну сторону, где четко перемогала, побеждала сторона Виктора Медведчука и Сергея Глазьева. Вот